Йоу, друзья, всем привет, с вами как всегда Бест, и сегодня мы поговорим о звуковом составляющем вашего видеоролика. Погнали! Согласитесь с тем, что хороший ролик это не просто красивая картинка, но еще качественная звуковая дорожка. И я сейчас не говорю о хорошем звучании микрофона или приятной музыке на фоне, я про звуковой эффект. Ведь намного приятнее наблюдать за этим, чем за бездушной анимацией текста. И чтобы вам помочь с этим, я подготовил для вас пак со звуковыми эффектами. Ссылка на данный пак находится в описании, и теперь давайте рассмотрим данный пак. Первая папка это SVX Darum, это звуки, которые я использую в своих роликах. Не всегда, конечно, но частенько. Тут предоставлены звуки по типу различные клики, звуки переходов, клавиатур, листаний и так далее. Но в папке монтаж уже звуки по типу ударов, взрывов, различные смешные звуки, перемотки. И в целом данная папка поможет вам сделать забавный игровой монтаж. И вы просто подставляете выбранный вами звук под ваш переход или анимацию и радуетесь красивой картинке. Надеюсь, вам пак понравится и вы будете его использовать. Ну на этом все. Всем огромное спасибо за просмотр. Подписывайтесь на мой канал, если вы находитесь здесь впервые. Ставьте лайк под это видео, если скачали данный пак. С вами был Best Studio. Всем пока-пока.